Поговорим про процессоры для ТВ-боксов, актуальные в 2026 году, и про самые яркие ТВ-боксы, которые выпущены на этих процессорах. А еще я отвечу вам на вопрос про процессоры Qualcomm в ТВ-боксах, про Intel Atom, наверное, да и вообще про процессоры поговорим. Короче, вот такой вот на 2026 год дайджест процессоров и ТВ-боксов, конечно же, процессоров для ТВ-боксов, и ТВ-боксов на канале Технозон. Это то, что вы любите. Заваривайте себе чаек, берите что-то вкусное, поехали! Подписались, нажали колокольчик, конечно же, чтобы не пропустить дальнейшие наши обзоры. И в описании под видео есть ссылки на те ТВ-боксы, о которых мы будем разговаривать. Сели поудобнее, и хочу вам сказать такую вещь, что в 2026 году осталось не так уж много актуальных каких-то процессоров. Конечно же, AMLogic это один из самых известных процессоров, который был основан еще непонятно в каком году, уже очень-очень давно, и там все как бы практически ничего не менялось, кроме добавленных энкодеров и профилей отображения видео, конечно же, частот и некоторых ядер в некоторых процессорах. Но на текущий момент существует у нас, допустим, из актуальных AMLogic S905X4, AMLogic S905X5, AMLogic S905X5M, AMLogic S905Y4, Y5 пока не беру, там нет пока актуалочки такой интересной, имеется в виду самих ТВ-боксов, и, конечно же, из AMLogic S928X. S922 уже не такой актуальный, но он все равно существует. Что же у нас идет на AMLogic? Но перед тем, как мы перейдем к AMLogic, хочу сказать, что в этом обзоре будут и Realtek разных ревизий, и, конечно же, будут Allwinner даже, и даже МТК. А вы знали, что существует еще на Intel Atom ТВ-бокс? Но об этом чуть попозже. Давайте так. Один из самых сейчас интересных и ярких именно представителей AMLogic S905X4, именно их всего тут пару штук, это Rocktech G2, который является сертифицированным ТВ-боксом с 1000-мегабитным LAN-портом, с нормальным пультом, конечно же, с Dolby Vision, Dolby Atmos и, конечно же, с Netflix 4х32, либо 4х64 формулой памяти, хотя сейчас, по-моему, 4х64 не купишь. И, конечно же, можно купить даже в бандле с геймпадом, потому что он еще и сертифицирован под NVIDIA стриминг игр, под их фирменные сервисы. Неплох ТВ-бокс, хороший, в принципе, задел для именно любителей сертификатов с USB 3, с USB 2. И вот из сертифицированных устройств один из самых интересных в плане того, что тут нет улучшалок, конечно же, ИИ, но на нем нужно смотреть сертифицированный 4К контент. Тогда качество будет круто. На AliExpress сейчас стоит $114. В принципе, с промокодом, если вы aliexpress.com используете в описании под видео, с промокодом можно дешевле, либо в Украине есть он у нас на нашем фирменном сайте. С промокодом Технозон будет дешевле, чем 5790 гривен, и плюс еще в подарок будет предоплата на Nexon максимальный 6 месяцев и Sweet TV максимальный 6 месяцев. Также из этого семейства сейчас нам подходит 4х32, вот есть вот такой вот Hamat Xbox R4K+, абсолютно идентичный, и, к сожалению, вот он дороже, вот почему-то непонятно, хотя тоже неплохой ТВ-бокс, вот полный брат-близнец. А еще на AMLogic S905X4 есть несертифицированные ТВ-боксы, и один из ярких представителей это у нас Yugus серия X4Q Cube. Я уже не беру обыкновенный X4Q Pro, потому что эти интереснее, у них есть DRM-L1 защита, кроме вот этого вот X4Q Extra, не являются полными сертификатами, но зато со всеми фишками Yugus. Со всеми автофреймрейтами, кстати, которые вот эти вот Rocktech, они тоже с автофреймрейтами, со всем остальным. Со всеми автофреймрейтами, со всеми вот делами, которые есть у Yugus. Что еще на AMLogic S905X4? Очень много ноунейма. Если интересно, можем, конечно, открыть AMLogic S905X4, но я вам объясню. Данный процессор уже не такой слишком сильно актуальный, потому что сейчас уже в фаворе у нас фишки искусственного интеллекта, у нас в фаворе уже
тот же самый, там наступает H266 кодек, и там поехало, ну и побыстрее все-таки, допустим, тот же самый его ближайший брат-близнец, только чуть помощнее и с ИИ функциями iMlogic S905X5M, он уже 2,5 ГГц. А на iMlogic S905X4 существует огромное количество ТВ-боксов, можно TOX 3 выбрать, который еще более-менее актуален. В остальном всем я вам скажу, я делал огромное количество обзоров, но вот ярких представителей я вам сказал. Процессор в принципе еще актуален и продержится, наверное, года 3-4, это точно. Это как было в принципе с X905X2, он до сих пор продержится. Теперь дальше. iMlogic S905Y4. Несмотря на то, что он чуть-чуть устарел уже, но он тоже актуальный. И актуальный, и на нем продаются бестселлеры. А бестселлеры это Kick PKP1, который раньше действительно был мега суперовым, а сейчас стал мега дорогим. Когда он стоил $40, то это был просто бестселлер. Чтобы вы понимали, это сертифицированный именно Android TV был, это не Google TV. С Netflix формула памяти 2/32, но для сертификата это вообще отличная формула памяти. При том, что он у нас поддерживал AV1 кодек, почему поддерживал? И поддерживает. И стоит он, да, действительно сейчас 66,80. В Украине его можно взять за 3190 гривен, минус, допустим, можно еще промокод Технозон использовать, и минус, например, тот же, и плюс вы получите подарок. 2 подписки на Nexon максимальный и Свит ТВ тариф L 6 месяцев, а также его брат-близнец Hamatix R Lite 4K за $93, да, Хамат всегда стоил дороже, и эти ТВ-боксы это тот же самый Nexon X10 был когда-то в Украине, делался OEM, вообще шикарный бестселлер, и, кстати, в Украине можно купить черный Хамат, а черные, так, кстати, ценятся, потому что они все белые, а тут черный есть, за 3390, тоже с подарками, с промокодом Технозон будет дешевле. На Y4 выпущено огромное количество ТВ-боксов. Если мы сейчас вобьем Y4, я вам показал самые яркие, то там и Микулы, и вот эти вот стики Hamatix Dongle G4K. А потом поехали там Тайниксы, X96, какие-то еще Микулы. Но я обхожу очень аккуратно эти ТВ-боксы, потому что зачастую в таких ТВ-боксах попадается, ну, Tynix X9 Dongle на Android 10. Почему он здесь вообще выпадает? Ну, кстати, Decolor G2, GD2, но это тот же самый клон, и ничего интересного в нем нет. Я не буду говорить там про какие-то GT Media, про какие-то ноунеймы, они нам тоже не интересны. Ярких представителей я вам сказал. А вот следующее, что у нас взлетело, это новая звезда, скажем так, кардебалета, iMlogic S905X5M. И здесь уже совсем стало интересно. Очень актуальный процессор в 2026 году, будет актуален, наверное, лет 5, это 100%. Самый яркий на нем представитель, один из самых первых был, это глобальная версия Xiaomi Mi TV Box S 3 ревизии, именно 300 ген он назывался, с Dolby Vision, с Dolby Atmos, сертификацией Netflix, с 2.5 процессором, с формулой памяти 2/32, что, скажем так, не характерно для Xiaomi, потому что я сюда не включаю стик, это не топ, я вам говорю просто ярких представителей, вы не путайте, пожалуйста, потому что есть тот же самый стик на iMlogic S905X5M, да, и там вот, в принципе, все интересно. Но глобальная версия, она уже стала бестселлером, здесь есть фишки искусственного интеллекта по улучшению низкобитрейтных видео AI Upscaling, то есть он просто-напросто апскейлит ваше изображение. Дальше у нас идет из ярких представителей, это Yugus X5M Pro, очень похож на X4Q, так, но это вот тоже уже стал бестселлером, и прям люди любят, потому что тут и 1000 мегабитный LAN, все фишки Yugus, но здесь нет Dolby Vision, здесь HDR, HDR10+, на LPDDR4, 4/32 версия. Очень мне понравился, кстати, этот TV-бокс. А также из ярких представителей это уже идет Yugus SK4, чуть дороже на S905X5MJ. Он, кстати, все эти процессоры уже с AV1 кодеком, он уже имеет Dolby Vision, но 100 мегабитный LAN. Здесь такой себе момент, очень интересный, компромиссный получился. Что еще на iMlogic S905X5M выпускают? Из такого, на что можно было бы обратить внимание, там, например, какие-нибудь X96M200 и тому подобное, там X88 Pro и X5M, но это все необходимо
перепрошивать, либо дорабатывать, допустим, то же самое охлаждение. Для меня это компромиссные ТВ-боксы, которые я, откровенно говоря, не буду советовать ни другим покупать, хотя, ну, есть, допустим, тот же самый X96 M200. Вот он вроде неплохо работает, Wi-Fi фиговый. И везде какие-то компромиссы. Я вам показываю ТВ-боксы, в которых минимальное количество компромиссов. Следующий TimeLogic S905X5, и он очень выделился среди всех. 64-битная архитектура полная. Это наличие AV1 кодека плюс H266 кодека плюс AVS 3 кодека. Когда говорили, что AV1 не взлетит, я всем говорил, взлетит AV1 и будет очень круто, потому что на нем начали выпускать торренты. Теперь дальше. Что у нас из ярких представителей? Это Yugus AM9 и AM9 Pro. AM9 Pro это с Dolby Vision, AM9 без Dolby Vision. Оба оснащены AI-SAR фишками искусственного интеллекта и именно по улучшению низкобитрейтного видео. Простой подходит под HDR10+, например, под Samsung телевизоры, а прошка подходит под Dolby Vision телевизоры. Кстати, простой дешевле даже для Samsung взять. А вот следующее это у нас отдельная веха, это Realtek RTD1325. Здесь уже пошло AI-PQ, AI-SAR, HDR10+, но это такое, AV1 и плюс еще есть VS10 фирменная технология. Один из самых ярких представителей на текущий момент это Rocktech GX1. Несмотря на детские болячки там, в виде там, каких-то мелких косяков прошивок, его люди любят именно из-за качества картинки. У Realtek изначально мощная составляющая в плане самой картинки, обвеса по звуку. То есть если югусы делают пробросы, допустим, у того же самого там Rocktech G2 есть в аппаратном декодере Dolby Digital Plus и Dolby Atmos через Dolby Digital Plus, то здесь и Dolby True HD, и Dolby Atmos через Dolby Digital Plus в пробой, через Dolby True HD в пробросе, и DTS HD Master Audio. Здесь по звуку классно. Dolby Vision, технология VS10, которая на старых телевизорах конвертирует, допустим, HDR и Dolby Vision в SDR. Плюс здесь нормальный пульт, 100 мегабитный LAN, конечно же, но это сертификат. Здесь и Netflix, и различные плюшки, тут полная сертификация. И формула памяти 4/32. При том, что он на Google TV, не на Android TV, а на Google TV. Вы должны это учитывать. Плюс здесь есть технология AI-PQ, кроме AI-SAR, это Super Resolution, плюс AI-PQ, это который кадр за кадром редактирует там контрастность, яркость и тому подобные вещи в зависимости от кадра. Очень классная тема, сейчас на Алишке он стоит $86, у нас на сайте стоит 4390 с промокодом Технозон, плюс предоплаты можно спокойно брать, ссылки в описании под видео. Из той же серии Yugus SK2, чтобы вы понимали, это полный клон Rocktech GX1 на Алишке, он стоит сейчас почему-то дороже $100, а, допустим, Rocktech сейчас сменился и стал дешевле $100. Вот как-то так, эстафету переняли по дороговизне. Что еще на Realtek? Кстати, на Logic S905X5 там больше ничего нет. На Realtek 1325 есть еще огромное количество ТВ-боксов, я вам сейчас покажу. Здесь мы можем увидеть с вами пока основные, а тут мы видим с вами RTX 2, есть Vontar R5, есть Микулы, кстати, уже появились, я делал на них обзор. Но Микулы я не ставлю как какие-то яркие, потому что они абсолютно лишены смысла. Нет Dolby Vision, нет там какие-то обычные косяки самого Микула в их прошивках, недоработках. Даже хуже, чем, допустим, детские болезни GX1. Но давайте смотреть, что же есть еще. Есть Nexon X12, либо Rocktech GT1. На Алишке стоит сейчас $65. 2/32 формула памяти, без Dolby Vision, но с AI-SAR, AI-PQ, VS10 технологии здесь нет. Это полный сертификат, 2/32 память, опять же, с классной картинкой, это вот одни из самых взвешенных ТВ-боксов, нормально работающих, с Netflix и тому подобными сертификатами, с хорошим обвесом по звуку. Также у нас есть, он у нас есть и на том же Nexon в Украине, на том же Technozone.com.ua в Украине. Опять же, не смотрите на эту цену, с промокодом Technozone специально для моих зрителей будет еще дешевле. И есть Nexon X11. Это не сертификат на 1325. Практически это максимум, что можно пока что выжать из несертификата. И здесь 1000 мегабитный LAN, тот же самый процессор 1325, тот же самый AV1 кодек, Mali G57 видеоускоритель, но это чистый Android на Android TV оболочке. То есть вот таким вот образом с root правами.
Есть еще RTX 2 на Алишке, он совсем дешевый, но разница гигантская. Дело в том, что Nexon X11 с HDR10 Plus сертификатом, здесь нет HDR10 Plus, и плюс на Nexon X11 стоит фирменное, допустим, то же самое охлаждение, которое делает сам Nexon в Украине. Там ничего дорабатывать не надо, прошивки даже немножко разные. Vontar R5 ATV — это облегченная версия, допустим, того же самого RTX 5 или X11, без сертификата IPQ с AISR, с Wi-Fi 6, со 100 мегабитным LAN, ну, очень простенький, я делал на него обзор, но за такие деньги, на него даже прошивки уже сторонние есть, но за такие деньги ничего, ничего плохого. Но тут вы видите ZIDU Z9X. Объясню. Дело в том, что есть такой процессор Realtek 1619. Если у вас есть деньги, вы любите, допустим, офлайн проигрывание, то ZIDU серия, ZIDU Z9X Pro, ну, я только одну ее показываю, потому что там есть Z20 Pro там и тому подобное, это прям вот про это. Это конкретные медиаплееры с каталогизаторами, без Google сервисов. Да, они могут работать, и Google сервисы можно установить через определенные прошивки. Но здесь есть поддержка 3D Blu-ray диски SO полноценного. Здесь есть технология VS10, полный обвес по звуку, каталогизация аудио, видео с постерами, постер-вол, там есть такая приложуха. Это просто невероятный ТВ-бокс, очень крутой. А вы сейчас спросите, а Allwinner имеют право на жизнь? А я вам скажу, нет. Allwinner — это вообще не актуальный процессор в 2026 году. Это я показал просто 618, потому что там есть 728, которые, несмотря на то, что они очень мощные, ну нет ничего. Это ТВ-боксы, которые, вот их даже, я не знаю, как назвать. Очень слабый обвес программный, очень слабый аппаратный обвес, весь дырявый по безопасности. Единственное, для чего он может подойти, ну вот их, представляете, этих ТВ-боксов выпускается на Allwinner больше всего, потому что он невероятно дешевый. Его даже копируют, пытаются глобальная версия Android TV 14. И тут обычно вы увидите там 8 на 128, какие-то Android 16. Это все планшетный Android, который портирован с каких-то там ADT прошивок тестовых. Вы сами понимаете, как это все работает. Многие покупают, нравится, смотрят ТВ-боксы, смотрят OTT-сервисы. И если уже говорить там про OTT-сервисы, то, пожалуйста, хотите, можно, вот его знаете, в каком случае можно купить? Вот видите, там есть вот у нас на сайте Nexon X4 и Nexon X2. Да, мы ими тоже торгуем на нашем фирменном сайте. Но давайте с вами вот порассуждаем. Его можно купить только в том случае, если он вам достается бесплатно. Если посчитать, смотрите, 1490 гривен минус, допустим, те же самые 10%, которые даем мы скидку по промокоду Технозон, это будет 1341. Подписка максимальные 6 месяцев плюс свит тариф L 6 месяцев. Можете посчитать, сколько стоит. Он вам выйдет практически бесплатно. Обычно такие ТВ-боксы покупают для родителей, там, для пожилых людей, которым просто включил, там, настроил так, чтобы зажигалось там OTT-сервис, там какой-нибудь тот же самый Nexon, либо тот же самый Свит ТВ. Они просто смотрят и радуются жизни. Этот у нас на Allwinner H313, этот на Allwinner, допустим, H618, они работают стабильно, просто Nexon ставит очень хорошее охлаждение на них, они работают из этого стабильно, более-менее нормальная прошивка. И вот единственный случай, когда их можно вот в подарок к подпискам взять. Это вот тот вот случай, когда я могу рекомендовать. И вы сейчас говорите, а вот подожди, там, а ты пропустил 928, он же там мощный такой, все. А вот почему не делают на Qualcomm? Вот хотелось бы нам на Qualcomm процессоре иметь там в 2026 году, я вам скажу, чем дальше мы идем по годам, тем меньше вероятность того, что на Qualcomm будет ТВ-бокс. Объясню. Дело в том, что в свое время был Qualcomm Snapdragon 805, на котором выпустили ТВ-бокс. Этот ТВ-бокс назывался Ranger Forge. Ну, вот здесь ТВ-бандл. Сейчас вы про него информацию почти не найдете. Конечно же, он недоступен. Это был полноценный ТВ-бокс с вот таким вот геймпадом. Вот так вот все про него красиво. Он был сертифицирован, Google Cast Ready. Там было даже видео про него такое рекламное, там Android TV, Android Gaming,
вашей там спальне, там прям его рекламировали, он был вот вроде бы нормально, но он провалился. Объясню. Дело в том, что Qualcomm это не тот процессор, который нужно ставить в ТВ-боксы. Смотрите, 805 имел в себе HDMI коннектор, он имел в себе MIPI DSi дисплей коннектор, то есть там был RS-232 трехпиновый хидер, то есть можно было аудиокодеки нормальные, и можно было что-то делать именно в развитии ТВ-бокса. Когда компания поняла, что это провальная идея для Qualcomm, во-первых, цена Qualcomm на отпуск такими партиями она очень высока, во-вторых, программная обвязка, заниматься Qualcomm сказал, мы вот этой фигней не будем. Это было действительно так. То есть мы не будем заниматься обвязкой с вот этими совместимостью с HDMI, куча этих телевизоров, куча этой фигни, эти энкодеры постоянно там делать и все. Они замахались и в конечном итоге они похоронили это уже в 810 платформе, где вы даже не увидите HDMI коннекторов. То есть все они убрали, и чем дальше в лес, тем толще партизаны. Snapdragon X Series, если вы посмотрите, вы увидите там все, кроме HDMI. HDMI выход там реализован через MHL, там совсем другая технология. Это не полноценный HDMI коннектор. То есть здесь это ТВ-бокс уже можно делать, допустим, через обвязку. Не ТВ-бокс, а, допустим, его можно использовать для компов, там, и HDMI там реализуется через аппаратную обвязку совсем другую. А для, допустим, ТВ-боксов взять маленький чип, в котором есть VPU, в котором есть все, то есть это будет намного дешевле, потому что, ну, представляете, Snapdragon, там сам процессор будет стоить долларов 150-200. И для чего? Для того, чтобы он показывал точно так же кино, как тот же самый Amlogic S905X3, старый, да, ну это фигня. Поэтому его похоронили. Не будет на Qualcomm никаких ТВ-боксов. Amlogic S928XJ пришел на смену S922. Очень актуален. На нем выпускаются Yugus SK1. На нем выпускаются, например, те же самые, ну это Yugus AM6B+. Почему я его сюда включил? Потому что на смену к нему пришло вот это все дело 922. На нем выпускается еще на Amlogic S928 выпускаются Yugus AM8 Pro, 1000 мегабитный LAN, Dolby Vision, большая классная обвязка, хорошая формула памяти 8/128, но не стоит рассчитывать на то, что здесь будет, например, у вас очень классно все с сертификацией. Данный процессор сертифицироваться Гуглом не будет никогда. Здесь есть DRM L1 в SK1, пожалуйста, смотрите, что есть, обвязка по звуку есть отличная, и это вот конкретно для других целей просмотров TV-Box, не под сертификаты. Тот же самый Zidu Z9X 8K V11 они реализовали тоже на Amlogic S928XJ. Он дороже получился, потому что они здесь тоже реализовали VS10 технологию конвертации, но им пришлось сделать отдельную аппаратную обвязку, потому что сам процессор эту технологию не поддерживал, в отличие от 1325 либо от 1619 процессора. Тоже отличные ТВ-боксы, хорошие формулы памяти 6х64, там есть, допустим, по старшей модели они 8 гигов идут, все шикарно, просто шикарно. Но опять же, это тот же самый ТВ-бокс. МТК, да. Это у нас МТК 8696D. Или 8696T, кстати, используется в Amazon Fire, в Amazon TV Fire. Это именно TID, а простой используется в Google стримере. Неплох проц, хорошая картинка, без каких-либо ИИ улучшений. Есть Dolby Vision, HDR10+, однако вот не реализовали в этом TV-боксе, например, тот же самый USB. Зато сделали 1000 мегабитный LAN. Ты думаешь, какого черта? Ну, вот так вот получилось. Актуальный процессор, актуальный, но в единичном экземпляре. Все остальное, что на нем выпускается, это в основном Amazon Fire TV стики, конечно же, без Google и какие-то там свои заморочки. Не знаю, вот мне нравится на них картинка, но там настолько надо заморачиваться, что вот если экосистема Amazon вам подходит, это единственное, что могу сказать. Был такой еще MT8173, он ставился в Fire TV Gen 2, в Gen 2, но с этим кубиком ничего не могли сделать. Там хотя и были ядра Cortex A72 плюс A53 почти как у Nvidia Shield, но ничего интересного не получилось. Следующее у нас это Nvidia Tegra X1 актуален, но
морально устарел. Морально устарел настолько, что отстает даже от, например, того же самого процессора AMLogic S905X4. Объясню. По быстродействию он сейчас сливает AMLogic S928XJ, конкретно сливает. Он даже сливает рок-чипом каким-нибудь там последним 3855 или что там у нас из последних сейчас. 3588, господи, он сливает по быстродействию, конкретно сливает, вот просто. И давайте так, вы спросите, а почему он устарел? Я вам объясню. Не HDR10+, его нет, там есть обыкновенный HDR, самый-самый примитивный. У него нет HDR в YouTube вообще никакого, хотя сейчас уже YouTube стандартный поддерживает и HDR10, HDR10+. Мало того, у него нет AV1 кодека, который действительно уже стал актуальным. Годы, если вы не обслуживали его, то раскрутите там активное охлаждение, нужно поменять термопасту, нужно обслужить, поверьте, это тоже играет свою роль. И актуален для Dolby Vision, да, кино смотреть. YouTube уже не так красиво выглядит. Допустим, телевизоры, которые массово заручились поддержкой HDR10+, и фильмы, которые массово выпускаются сейчас в HDR10+, тоже здесь нормально поддерживаться не будут. Само собой, это не для телевизоров Samsung, это вот такое себе сейчас уже нишевое устройство, которое абсолютно не актуально на 2026 год. Что же еще у нас есть за процы? Рок-чипы. Рок-чипы я не рекомендую никакие. Никакой реализации, несмотря на то, что они там в 35-66, по-моему, или в каком-то, куча рок-чипов этих выпускали, даже с ИИ-фишками, даже с мемсом. Все равно это все через заднюю ногу задерищенко. К сожалению, реализации нормальной нет, нормальных прошивок нет. Сам по себе рок-чип никогда не сертифицировался, сертифицироваться не будет, и прошивки на него делать на базе прошивок каких-то там Nexus Player старых, либо, допустим, того же пикселя, и, честно говоря, ужасно. Такие процессоры, как HiSilicon V200 3798 уже давным-давно не актуальны, и, честно говоря, это уже давно можно забыть про это дело. Что еще из интересного? На окончание могу рассказать, что существуют даже ТВ-боксы на Broadcom. Вот, чтобы вы понимали, был такой интересный, вот он, BCM. Вот он. Вот так вот он назывался. BCM 7572. Он очень старый, на нем выпускали Android TV сертифицированное устройство, которое было чисто операторским ТВ-боксом. Ничего интересного. Из того, что я еще изучал когда-то, то, что мне нравилось, это даже на Atom Z3560, на Intel Atom Z3560, вот он, существовал Nexus Player. Это так называемый тоже ТВ-бокс, представляете? То есть, к сожалению, его уже тоже давным-давно нет и не интересно, короче. Вот он, Nexus Player, был когда-то такой вот интересный от Google. Кстати, его выпускал Asus для Google. Поддерживал вроде бы на тот момент неплохо, но, как вы поняли, да, почему вот мини-ПК, я говорю, они никогда не взлетят. Потому что их нельзя нормально развить, и там целая история. Apple TV. Да, Apple TV интересен. Стримингом. Объясню, те, кто топят за Apple TV, они правы, если они используют чисто стриминговые сервисы. Это абсолютно адекватное мнение. Плюс они правы в том, что там хорошая картинка. Я здесь отрицать не буду. Минус это то, что там нет ни USB. Установка сторонних приложений это, знаете, это поход в Нарнию, честно вам скажу. И плюс на фоне этого всего могу сказать, что кроме похода в Нарнию вам необходимо будет покупать сертификат разработчика, заморочиться очень сильно, чтобы что-то нелицензионное смотреть. И вот для меня поэтому актуальным Apple TV в 2026 году не является. Свои актуалочки я сказал, пишите, будем обсуждать в комментариях. Пишите ваш любимый процессор, будет очень интересно узнать. С вами был Бабл на канале Технозон. Пока.